Как избавиться от скрипа дверей в автомобиле? Друзья, приветствую вас на канале Авторакурс. Скрип двери — это достаточно распространенная проблема. Вот я несколько раз мазал там ВД-40 разными средствами похожими, не помогало. Вернее, помогало временно. Но есть более надежный метод. Кусочек мыла. Берем кусочек мыла и мажем им. Важно найти еще место. Важно попасть в то место, где именно скрипит. Давайте попробуем, что из этого выйдет. Смотрите, уже ничего не скрипит. С первого раза помогло. Если видео было полезным, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Всем пока. Друзья, 93% моих зрителей не подписаны. Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал и нажмите на колокольчик.